Многочисленная аудитория, здравствуй. По сути, стихотворение, которое я сегодня исполню, является более объемной, более широкой и более завуалированной версией стихотворения из ролика за номером 59. Есенин Сергей Александрович. Устал я жить в родном краю, в тоске по гречневым просторам. Покину хижину мою, уйду бродягою и вором. Пойду по белым кудрям дня искать убогое жилище. И друг любимый на меня наточит нож за голенище. Весной и солнцем на лугу обвита желтая дорога, и та, чье имя берегу, меня прогонит от порога. И вновь вернусь в отчий дом, чужою радостью утешусь, в зеленый вечер под окном на рукаве своем повешусь. Седые вербы у плетня нежнее головы наклонят, и необмытого меня под лай собачий похоронят. А месяц будет плыть и плыть, роняя весла по озерам, и Русь все так же будет жить, плясать и плакать у забора. Всем спасибо!